Здравствуйте, вот не могу понять, вот что за звук вообще. Когда газуешь и до 2000 вот так где-то начинается вот какой-то как, не знаю, что за звук даже. Снизу вот под машины как будто лучше слышно. Вот иногда получается как будто вот в этом, вот тут, в этом месте как будто стучит. Снизу лучше как будто слышно под машиной.